Всем черты, с вами Веном. И... Всем привет, с вами снова Супер Пилин ТВ. И сегодня мы будем готовить супер крутые пиццы и не только. Вот. Напитоциек. Мне надо будет перезайти. Во, у меня... Я лучше делаю вот так. Пицца. Я доставил напиток. Так, пицца. Да что ты делаешь с моей пиццей? Моя пицца. Пицца. Ну, это смешно просто. О, приправы. Это колбаски? Колбаски, сыр. А если пожарить? О, смотри, какая крутая. Так, открывайся, мое родное чего-то там. Так, берем вот это вот и пожарим. Это чё? Надо еще пиццу жарить. Ну, конечно, жарится пицца, моя родная. А если я напиток пожарю? Так, обучение мне не нужно. Напитоциек сюда. Закрываем. О, напиточек жарится. Интересно. Он просто взорвался. Вот, да? Просто взорвался, и все так. И все на этом. Пойдем посмотрим. Что? Чего? Я выбросил в мусорку, походу, мою пиццу. Молодец. Привет. Так, надо все-таки доставлять пиццу. Нет у тебя никакой тут готовой новенькой пиццы? Вот эту заберу, не будешь против? Вот эту вот. Вот это вот моя пицценька мне нужна. Пицценька. Как тебя достать отсюда? Ё-моё. Ой, ёкин-то ёхин. Сколько тут всего уж? Мы подали на стол. Вот. Мой напитоциек, вот он стоит. Кто-то забрал мой напитоциек. Чего? Напитоциек. Пойду его доставлю. Да не сюда тебе нужна пицца. У меня тут с пиццей проблемы. Так. Я лучше буду принимать заказы. А ну-ка, все тушим. Да не туши ничего. Чё? Мы развлекаемся вроде бы. Тряска. Я буду доставлять напитки лучше. О, зеленая. Это где моя зеленая Это все равно красная. Зеленая. Я хочу зеленую. О, заготовка для пиццы. Это не заготовка для пиццы, а какая-то фигня. О, улетела. Вот куда надо доставлять. Так. Надо пиццу доставлять. Лети. Да в смысле? Да черт! Вы что там натворили? Надо тушить. А, точно. И у меня же краска. Вот я дебил. О, вот это вот доставлю как раз. Оно нам мешается. Я вот это доставлю. Вот напитоциек мой я доставлю. Напитоциек. А если я сам доставлюсь? Ой, пицца. Здесь у меня в пицце завелись тараканы. Пицца, подери. Что мне делать? О, все. У меня тут в пицце завелись тараканы. Да. Надо поджарить тараканов, и все будет ок. Они поджарятся, уберутся. Все. Жарься, пицца. Жарься, пицца. Большая и маленькая. Я вот жарю свою сейчас. Так. Может быть и подойдет, кстати. Вам тараканы не нужны? Да в смысле вам тараканы не нужны? Чего они вам не угодили? Может быть вам нужна приправка?
Ну а чё нет? Надо брать пустое тесто, О! я не говорю. Пустое тесто. Вот. Ты где, пустое тесто? Тараканы нам, по-видимому, не нужны. А жалко. Посуда! Тут же столько посуды. Вот, надо положить тарелку. О, вот, это же идеальная заготовка для пиццы. Давай. Всё, жарим пиццу. Мне кажется, на нее сначала нужно добавить что-нибудь прочее. Так. О! Очень. Эй. Заготовка для пиццы. Ты куда пошла? Эй, мне надо поджарить заготовку для пиццы. Вы мне мешаете. Поджарить заготовку для пиццы. Ай, так мне не эта пицца Надо нужна. сначала жарить подготовку для... Ну, конечно, нужна. Блин. Так, возьмем подготовку для Я ее не пиццы. жарил ни разу. Глупость. Так, возьмем это. Мы сейчас займемся готовкой. Попробуем заняться готовкой, потому что с нашими навыками готовка оставляет желать лучшего. Ну ладно. Так. А вон и моя заготовка. Ее уже кто-то перемешает. Идеально. Давай. О, боже мой. Что это? Кусок, это вечер. Я не знаю, это будет глупо, если пожарить просто ничего. Так. Жарится. И зажарим. Наверное. Идеально, пицца готова. Пицца не идеально, пицца не готова. Что надо еще сделать, чтобы на моей пицце не завелись тараканы? На моей пицце завелись тараканы. Зашибись просто. О! А, надо... Блин. Я не знаю. О. Ну ладно. Надеюсь, вам понравилось это видео. Всем почему с вами был Веном, и всем Всем привет, с вами был Супер Клин ТВ. всем пока. Всем пока.